Верите? Твою ж мать! Have you seen my baby? She's not a day nor a lady. Not in the way she walks, the way she talks, or the way she loves me. Just look at me. I'm like a monkey in a coconut tree. You know I'm overjoyed, 'cause boy, oh boy, she's my cat. She actually went. Окей, мы вошли на сервер. Эй, здесь кто-то есть? Откуда звук? Похоже, из коробки. Это еще что такое? Это еще что такое? Привет, я Верити, твой личный помощник. Задай мне вопрос, я все знаю. Ладно, дружок. Я серьезно, перестань смеяться. Окей. Сколько будет 2 плюс 2? 4. Хорошо. Какая столица Франции? Парижа. Радиус взрыва Крипера? От 3 до 4 блоков, зависит от сложности. Понятно, это ответ из Википедии. Это мог узнать кто угодно. Я не собираюсь терпеть это дерьмо. Ладно, дружок, то, что ты точно в гугле не посмотришь. В каком мы сейчас биоме? Биом равнины. Ладно. Ты можешь мне пригодиться. Я тебя возьму с собой. Ура! Верити. Верити, что за... Торговая марка? На кой тебе торговая марка? Ну да ладно. Ну что ж, все норм. Как у вас дела, ребят? Сегодня мы будем играть в Майнкрафт с модами. Я думаю, вы уже поняли. Этот мод мне прислал друг в Discord. И я в душе не вдупляю, что это. Понял только, что речь про Verity, но вы поняли. Не совсем понимаю, в чем его уникальность. Ну, тут есть Verity и... Это что, все? Ну, ладно, попробуем, я хз. Пойдем добудем железо. Простите, что-то с голосом. Сейчас пойдем добывать железо и... построим дом. И наблюдательный пункт. Окей. 20 угля должно мне хватить. Боже, как тут темно. Хоть глаз выколи. Смотрите, факел еле 2 блока освещает. Какого черта? Итак, я провел в шахтах весь день и ничего полезного не нашел. Ну и ладно. Давайте поболтаем с Верити. Верити, какой звук издает корова? Погодите, он так умеет? Какой звук издает Крипер? Какой звук? Ай, ладно, это скучно, господи, чем я занимаюсь? Стоп. Верити, а где ближайшие алмазы? Уровень 5083, к северо-востоку. Охренеть. Ладно, ты и правда полезный, но если ты меня обманешь, я удалю этот мод. Я говорю правду и ничего, кроме правды. Сейчас проверим. Блин, у меня факелы заканчиваются. Ладно. О! Окей, прежде всего сделайте паузу. Я в полном шоке. Ладно, давайте забудем об этом. Подождите секунду. Ну что, Верити, ты меня удивил. Верити, где находится ближайшая деревня? 10346 блоков на восток и найдете ее. О, стоп. Ты не соврал. Почему он меня игнорит? Ему нормально, что его избивают? Стоп, что за... Я его, значит, чуть до смерти не избила, ему пофиг? Ну ты и Сигма.
Сигма, Сигма, о, господи, почему я это пою в 2026-м? Пиздец какой-то. Неплохой обмен. Мне нужны изумруды. Стоит мне соглашаться на сделку? Верите, стоит мне соглашаться на сделку? Ни в коем случае. Что? Почему? Она же довольно выгодная. Она ужасная. Как скажешь. Здоровки. О! Ты был прав. Я знаю. Что ж, я закончил свой дом. Честно говоря, выглядит не очень, но сойдет. Верите, завтра будет дождь? Ага. Чё за хуй? Верите, я, кажется, потерялся. Как найти мой дом? Обернись. Ненавижу тебя. Не, неправда. Верите, я слишком тупой. Скажи, что мне приготовить сегодня на ужин? Ты вчера ел пиццу. Нужно что-нибудь полезное. К примеру, салат. Я... Откуда ты знаешь? Ты можешь задать мне любой вопрос. Я все знаю. Да, точно. Забыл. Верите, а есть другая деревня поблизости? Хочу поторговаться. Ага, тебе на юг. Но избегай тех, что на востоке. Почему? Жители деревни пропали. Пропали в смысле без вести? Пропали. Окей, сколько у меня там изумрудов? 23. Я смогу купить себе что-то полезное и хорошее, но мне нужна другая деревня. О! Погодите, это же она, да? Отлично, рядом с деревней есть еще одна. Надеюсь, я найду, например, хорошие очаровательные книги с реально сильными чарами. Яблочки. А... Где все жители? Почему никого нет? Стоп. Это та деревня, про которую Верити говорил? Не пойму. Мне нужно спросить у Верити. Верити, что здесь случилось? Что-то проходило. Разбойники во время рейда? Нет. Что тогда? Это что-то было голодным. Мне это не нравится, я пойду домой. Привет, у меня хорошее настроение. Расскажи анекдот, Верити. Окей. Почему курица перешла дорогу? Ой, чтобы перебраться на другую сторону. Вот именно. Ясно, юмор это явно не твой конек. Ух, я на вершине горы. Она такая плоская. Может построить наблюдательный пункт здесь? Отсюда почти все видно. Да, тут туман и все такое. Но в целом неплохо. Наконец-то я достроил вышку. Она выглядит не очень, но сойдет. Ты живешь один? В жизни или в игре? И то, и другое. Ну, да, ведь это одиночный мир. А ты зачем спрашиваешь? Просто интересуюсь.
У тебя есть любимое место в мире? Значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Просто интересно. Ну, думаю, это гора, где я вышку построил. Там все видно. Звучит круто. Стоп, что? Ты... Ты поменял лицо? Нет, Ты же раньше улыбался. я и сейчас улыбаюсь. Слышь, Верити, а ты можешь издавать звуки, как все мобы? Да. Ладно, это очень странно. Включи что-то, какую-то песню. Это довольно неплохо. Что за музыка? То, что мне нравится. У тебя определенно есть вкус. Мама. Доброе утречко, Верити. Какие есть новости? Кто-то придет спустя 3 дня. Прости, что? Что-то придет спустя 3 дня. Что именно? Что-то. Что-то плохое? Да. Я могу это остановить? Мог бы. Ладно, мне нужно построить ограду вокруг дома. Итак, яма готова. Думаю, возьму лаву в деревне и залью ее. Так-то. Думаю, этого хватит. Теперь, если за мной кто-то побежит, я просто открою люки, и он упадет в лаву. Я собираюсь поставить железную дверь на вышке, чтобы улучшить ее безопасность. Это будет типа моего аварийного пункта. Убрать это и все. Ты будто изменился. Я всегда был таким. А мне так не показалось. Я всегда был таким. Ты что, заглючил? Верити? Верити, какой звук издает дверь? Это ты сделал? Ау? Ладно, Верити, я, конечно, все понимаю, но ты в норме? Твою мать! Боже, хватит! Перестань! Твою мать, это что за хуйня сейчас была? Ночь. Боже мой! Эта ночь прозвучала не особо весело. Ты странный. Я не знаю, что с Верити происходит, но и с ним явно что-то не так. Поэтому я собираюсь построить стену вокруг дома для дополнительной защиты. И я должен поговорить с ним ночью. Итак, стена готова. Да, она не для защиты или ловли кого-либо, а для поиска пути. Я просто направлю его сюда и активирую ловушку. Окей, я установил мод на фонарик. Ведь эти шейдеры делают все слишком темным. Так что я его оставлю тут. Если вдруг он мне понадобится.
Верите. В деревне остались лишь пустые дома. То, что было голодным. Это ты? Ты ли что грядет? Верите? О нет. О нет. Ты... Я покончу с этим, с меня хватит. С меня хватит, Верите. Have you seen my baby? Ну что, Верите? Знаешь, мне кажется, ты в этом мире живешь дольше, чем я. Я уверен, ты в курсе, что случилось в той деревне. Поэтому я закрою тебя тут. Это не поможет. Я пойду на вышку. Я знаю, где твоя база. Да. И разумеется, ты же все знаешь. Все уже кончено, Боб! Ты мой! С меня хватит этого кошмара. Я знал, что тебе нельзя верить. Что ж, судя по словам Верити, завтра что-то произойдет. Черт, у меня камней нет. Ладно, придется костер разводить. Ночь слишком быстро наступает. Скоро это произойдет. Но я переживу. Я запер Верити. Я должен быть начеку. Все будет хорошо. Отлично, еда у меня есть. И броня, и блоки. Оно не доберется до меня. Что ж, идем спать, ведь оно скоро придет. Чего? Нет. Нет. Это... Оно уже здесь? Серьезно? Сейчас? Твою ж... Ладно, я в порядке. Это главное. У меня есть меч и фонарь. Полный комплект брони. Все хорошо. Это же музыка Верити. Верити? Твою ж мать! Нет, Верити, Верити! Уйди. Что я сделал? Что я сделал? Что я сделал? Ладно. Вроде бы он стих. Но я не идиот. Я не собираюсь выходить на улицу. Если надо, я на этой кровати просижу всю ночь. То, что музыка пропала, это не значит, что он пропал.
Я не тупой.